Первое и главное. Шум обнаруживается у 40-70 совершенно здоровых детей. Это звук, который создает кровь, проводящая через сердце. У детей сердце и сосуды имеют особенное строение, поэтому шум бывает, как правило, очень часто. Обычно шум слышится между ударами сердца и связан, может быть, с дыханием. Может исчезать при изменении положения тела. То есть ребенок лежит, потом ребенок встает. Никак не влияет на самочувствие ребенка. Но важно помнить, даже если ребенок чувствует себя хорошо, не обязательно, что ребенок совершенно здоров. Необходимо пройти обследование, сделать ЭКГ, электрокардиограмма, и УЗИ сердца, эхокардиограмма. Это диагностика, которая поможет точно определить природу шума. Только кардиолог после полноценного обследования может сказать, функциональный это шум или это патология в области сердца. Это важно, спокойствие и здоровье для вашего ребенка.